На автомобиле Subaru Tribeca заскрипела заслонка, которая переключает рециркуляция или забор воздуха снаружи. Добрались до сервопривода, стоит он над бардачком, по-простому говоря, вот в том месте. Что сервопривод просто у нас не смазанный. Сама заслонка ходит хорошо, в сервоприводе закончилась смазка. В машине 10 лет, вполне пора смазать. Пока смазывали один, хозяин принял решение, что нужно смазать все сервопривода в машине, так как, скорее всего, не все будут в одинаковом состоянии. В итоге на данном автомобиле были смазаны сервопривод рециркуляции, сервопривод тепловой заслонки правой, сервопривод тепловой заслонки левой и сервопривод вот сейчас перед вами, который на экране. Это место обдува, который переключает лицо, ноги и на стекло. После смазки всех четырех все заработало намного тише. Левый тепловой привод. Вот там вот он стоит вверху. Это у нас левая тепловая заслонка. Двигает левую тепловую заслонку. Так что если у вас идентичные проблемы на Subaru Tribeca, что-то скрипит в механизме климата, приезжайте, сделаем. За все 4 цена 2500 рублей.